Сегодня также состоялось торжественное открытие детского оздоровительного лагеря Эрзи в Джейрахском районе. Реконструкция началась в апреле прошлого года. На это были выделены средства мецената Микаилом Гуцериевым. Первая смена заедет уже 17 июля. Все подробности у Зелимхана Калоева. Эрзи начинает свою новую историю после масштабной реконструкции, проведенной благодаря меценату Микаилу Гуцериеву. Торжественно открыл свои двери обновленный детский оздоровительный лагерь Эрзи. Он единственный в своем роде в республике. Старт лагерю дали глава Ингушетии Махмуд Али Калиматов и владелец промышленно-финансовой группы «Сафмар» Микаил Гуцериев. На сегодня я думаю, что сделано очень хорошо, но мы это посмотрим. Но в первую очередь я хотел бы сказать спасибо Михаилу Саварбековичу, первое. Второе, может быть, и наравне, это тем людям, которые здесь делали ремонт. Капитальный ремонт, реконструкцию. Спасибо огромное вам. И хотел бы обратиться и к директору, и персоналу. Вы знаете, хамбебес, Ханс, хамбебес, надо за каждым смотреть. Это большие деньги, это... И денег не жалко было. Михаил Савельевич сказал, да, делайте. Но самое главное, чтобы уютно было нашим детям. Всех поздравляю. Думаю, что это не первый и не последний объект в республике. Мы каждый месяц, за месяцем, Махмуд Али и я открываем новые объекты. Это и школы, это и амбулатории, это и башенные комплексы. Мы буквально час назад Ахильгарские гости сдали их, и следующие, через 2 месяца Ибн-Хо будем сдавать. А на следующий год Пуй и многие другие наши башенные комплексы. Таким образом, Ингушетия живет, Ингушетия развивается, Ингушетия становится краше. Лагерь расположен в уникальной горной местности. Он всегда был местом, где дети могли не только укрепить здоровье, но и насладиться красотой природы, подышать чистейшим воздухом, получить заряд бодрости на весь год. Правда, все впечатление об отдыхе портило то, что раньше здесь не было никаких условий. Протекала крыша, двери были сломаны, везде стояла сырость. Неудивительно, ведь лагерю уже 25 лет. На 2-м этаже у нас крыша протекала. Были такие проблемы у нас, да. И мы как-то выкручивались, проводили сами там текущие ремонты, но это не помогло. И когда глава республики Ингушетия Махмуд Али Макшарибович приехал в лагерь инспекционной поездкой, он когда это все увидел, он нам обещал, что в кратчайшие сроки будут проведены работы по устранению вот этих неполадок. Я хочу сказать, что глава республики уделяет особое внимание нашему детскому оздоровительному лагерю. Даже после того, как началась реконструкция, мы не раз собирались на совещания, были выездные совещания здесь в лагере. Он направлял своих работников, подчиненных, посмотрели, чтобы сделано было качественно. И по желанию, конечно же, и руководства лагеря, и, конечно же, чтобы все это соответствовало нормативам и стандартам. Теперь, благодаря заботе и вниманию благотворительного фонда «Сафмар», Эрзи готов принимать юных гостей в самых комфортных и современных условиях. Место стало неузнаваемым. Реконструкция лагеря была проведена с настоящим размахом. Старый корпус словно обрел новую жизнь, прирос дополнительным этажом, что позволит ежегодно дарить радость отдыха еще большему количеству детей. Теперь здесь могут отдыхать и разместиться около 500 человек вместо прежних 320. Здесь проведены очень большие работы, то есть проведена огромная работа по реконструкции, то есть нам настроили 3-й этаж спального корпуса, где добавились еще 16 спальных мест. Также нам отремонтировали, то есть проведена реконструкция прачечной. Раньше услуги прачечной мы оказывали, то есть нам оказывали за пределы республики. Теперь эти услуги мы можем сами себе оказывать. Кроме того, нам расширили столовую, потому что у нас дети питались 3 смены. Сейчас уже с расширением этой столовой у нас эта проблема решена. Также здесь закуплено новое оборудование, современное оборудование. Установлено и прачечное, и столовое оборудование. Здесь у нас в спальном корпусе установлена современная дизайнерская мебель, которая тоже была изготовлена по нашему желанию и по желанию она у нас установлена. Вот вы сейчас пройдете, посмотрите, очень красивые светлые комнаты, такие удобные, потому что и мягкая мебель, и мягкий инвентарь, все закуплено, все у нас новое.
Реконструкцию лагеря начали в апреле прошлого года. Специалисты провели колоссальную работу, заменив инженерные коммуникации, электрику, сантехнику и канализацию. Заработал обновленный бассейн, который не функционировал с 1999 года. Теперь он с системой очистки воды и подогревом. Прачечная, которая находилась в аварийном состоянии, тоже полностью отремонтирована. Пищеблок «Сердце любого лагеря» был значительно расширен и оснащен новой профессиональной техникой, чтобы юные гости могли наслаждаться вкусными и полезными блюдами. 2 года у нас лагерь стоял закрытый, он был в полном упадке, разрушался. Значит, благодаря инициативе главы, при помощи руководителя фонда «Совмар», основателя фонда «Совмар» Гуцериева Михаила Саварбековича, проведены все эти масштабные реконструкционные работы. Здесь тот корпус, который за моей спиной, он был двухэтажный. С 2016 года, несмотря на раннюю дату постройки, за это время уже пришел практически полная негодность. Протекала крыша, трескали стены, осадок давала площадка, которая там была сделана. Вы видите, он стал трехэтажным, крыша стала двускатной, значит, протечек не будет. Бассейн, который у нас в последний год работы в лагере не функционировал по причине его полного износа, разрушения, полностью отремонтирован, он с подогревом, с очистными сооружениями. Не было очистных сооружений, они вышли из строя. Канализационная система была вся разрушена. Площадка, которая для сбора детей, она была под практически острым углом. Дети стояли под углом, травмоопасная была. Возведена опорная стена, в общем, много работ здесь завершено. Но это еще не все. Огромное внимание было уделено благоустройству территории. Теперь детей ждут уютные беседки, спортивные площадки и игровые зоны, где они смогут весело, используя и проводить время на свежем воздухе. Лагерь теперь сможет принимать желающих отдохнуть круглый год. Огромное спасибо главе республики Махмуду Алиу Макшариповичу и Гуцериеву Михаилу Саварбековичу. Это действительно хороший и на долгие время подарок нашей республике. Мы вынуждены были направлять наших детей в другие субъекты, в связи с тем, что у нас места были ограничены. Эти средства теперь останутся в республике. Это рабочие места, это налоги. Более того, лагерь работает всего 3 года в году. Есть планы по его круглогодичному функционированию. Это приведет к сокращению расходов республиканского бюджета. Значит, лагерь будет сам зарабатывать деньги за счет туристов. Ну, все будет официально. Концепция туристического лагеря будет развита. А летом и в каникулярное время здесь будут отдыхать дети из нашей республики. Кроме того, в этом году приезжают дети из Токмака и дети из Пригород-района соседней республики. Значит, действительно, огромный праздник. Для нас это большая радость. Открытие обновленного лагеря Эрзи – это настоящий праздник для всей республики. Первая смена счастливчиков заедет уже 17 июля. Это будут не только дети из Ингушетии, но и подшефного Токмакского района. Зелимхан Калоев, Алисхан Горовожев, Акрамат Дасхоев, Магаз 24.